Седлаем ветер. Утесы! Сворачиваем! Все паруса отдать! Накидывай! Эп на бортом! Полнился ветром! Отдать маршали и бомбрамшали! Be your
сейчас малы. Сломал зуб, конину мой. Чуешь? Вроде у нас крем. Живее, ребята! Лишнего не дам! Еще парусов! Марсели и бомбрамсели! Похоже, будет скоро. Паруса отдать! Сам! Черт, мимо! Ждем приказа! Готовы, сэр! Капитан в воде! Yeah.
Дерьмо! Вот это да! За пиратскую республику, братья. Мы богаты, свободны, и нас не достать королям, попам и сборщикам налогов. Почти 500 человек присягнули на верность береговому братству в Нассау. Славное число. Да. Но нам нужны надежные укрепления. Напади король сейчас, он нас уничтожит. Так найдем обсерваторию. Если тамплиеры были правы, нас не победят. Опять ты за свое, Кенвей. Это сказки для детишек. У нас серьезное дело. Угнать галеон и все пушки на один борт. В нашей гавани он будет славно смотреться. Будто это так просто, угнать испанский галеон. Есть на примете? Именно. Я покажу, где. Тот еще красавец. Толст и ленив. Крок и по ветру! Галки хороший ход. Отобрал у испанцев, да? Да. Самый разгар страшный бури. Перед тем, как Серебряный флот выбросило на берег. А насчет добычи слухи не врут? Скорее преуменьшают. В тот день реалов затонуло на миллион фунтов.
Шторм, забава дьявола. Надо будет понырять там. Посмотрим, что выловим. Славно было бы понырять там как-нибудь. И оставить в покое несчастных карибских купцов. Ничего себе! Это нам говорит пират? Но раз такое дело, я поддержу. Прибережем звон сабель для солдат и для всех тех, кто встанет у нас на пути. Поосторожней! Неизвестно, что там впереди. Сплошная стена из воды. Не трусьте, ребята! Справимся. Приближаемся, капитан. Не корабль, а просто монстр. Да, в этой битве его не одолеть. Слышишь, Кенуэй? Держись подальше. Выберем момент для атаки. Под покровом темноты, думаю. Да, может и так. Рики, Марселя и Франселя! Гроты, атак, вперед! Кашкор, к ветру! Петрей к ветру! Поднять лисели! Паруса отдать! Круче к ветру! Лайки вниз! По местам стоять! Чарльз Бэй! Обращик безрассудства! Твой старый друг?
Я не назвал бы его другом. Но мы долго работали вместе. И я его уважаю. Идет к тому острову. Я знаю это место. Природная крепость. Там засел француз, капитан Дюкас. Жульен Дюкас, тамплиер? Звать так, про титул не знаю. Я его знаю. Он вспомнит, что видел мой корабль в Гаване и задумается, кто на борту. Это опасно. Но я не хочу терять галеон. Подумаем. Может, дождаться темноты и на абордаж? Кроки по ветру! Убавить парусов! Живо, живо, живо! Поймать!
stop there, you!